спілкуюсь з підлеглими і розповідаю про професійний цинізм, що треба вміти, як сито, чуже горе пропустити через себе, то більшість тут присутніх вони схибили усіх сльозивачах. Це справді дуже зворошливо, тому що парадокс смілості в тому і полягає. Що потрібно знаткувати своїм життям в ім'я ближнього. Я щиро вам дякую я пишаюся вами. Ну, меня как бы выбрали лауреатом этой награды, но не одна я спасала этих детей. В этом присутствовали и другие люди. Здесь был и Бороденко Алексей, и Снитковский и Игорь, которые как раз непосредственно занимались, мне, помогали мне вытаскивать ребенка с проруби. Здесь и герои-афганцы, Катя, которая маленькая девочка, которая тоже пыталась спасти малыша. Поэтому они, эта награда и ихняя тоже, то есть лиманского, это не моя личная заслуга, это награда и их. Я хочу сказать большое спасибо Государственной службе по чрезвычайным ситуациям и Одесской областной государств, государственной службе по чрезвычайным ситуациям за то, что есть такая программа, акция, акция, когда выбирают героя спасителя года. Я вчера побывала в городе Киеве на таком большом мероприятии, где присутствовала... 10 лауреатов на акции ⁇ Герой-Спасатель года ⁇ И, в общем-то, впечатление очень впечатляющее, потому что я увидела еще людей, которые спасли очень много простых людей, и за это они были награждены. Ведь знакою. Но на государственном уровне я чувствую себя героем, потому что все-таки меня заметили, меня отметили наградою и дали очень красивый диплом. И я, в общем-то, поняла, что я не забыта государством, что все-таки каждое доброе дело, которое ты совершаешь, это видно, и тебя видят как человека. Потому что я вчера видела людей из Хмельницка, из Волыни, из Житомира, и вот мы с Одесчины были. То есть много людей, 10 человек с разных уголков Украины, они приехали. Значит, люди неравнодушны к чужой беде. То есть они могут прийти на помощь. Ну и, в общем-то, каждый человек должен поступать так. И тогда у нас будет меньше жертв, будет меньше загубленных жизни. Я коровина Екатерина Николаевна, учитель начальник класса Слиманской первой школы номер один Розельнянского района Десщина. Лауреат всеукраинской акции Герой спасатель года, которая награждена э, знакою за видвагу в надзвичайной ситуации.